Помогите! Хо! Как же? Их увозят! Что делать будем, коротыш? Вау! Внимание! Говорит капитан Снежок! Нам с коротышом нужна подмога! Ваши координаты. Прием. Выдвигаемся к цирку! Давайте скорее! Прием! Принято. Малышка, мамочка спасет папочку. Снова. Кисы, готовьтесь! Мои деточки голодные сейчас. Вот те раз. Все пристегнулись. Держись, Макс. Скоро будем. Погнали.